Почему гонщики на внедорожных мотоциклах используют бумажную навигацию? На первый взгляд кажется странным, зачем в эпоху смартфонов и GPS возвращаться к обычной бумаге. Но в экстремальных гонках это надежный способ ориентирования. Перед стартом гонщики получают специальный рулон с маршрутом, где отмечены повороты, расстояния, опасные участки и контрольные точки. Во время движения они прокручивают бумажную карту и заранее готовятся к следующему участку трассы. В отличие от электронных устройств, такая навигация не боится грязи, воды, сильной тряски и разряженной батареи. Даже в самых сложных условиях гонщик всегда может узнать направление.